Выгнуло маховик. То есть маховик не достает у нас до бублика. Это было из-за того, что мы неправильно ставили коробку. Выгнуло у нас его на целый сантиметр где-то. Что мы делаем? Вот так вот до площадочки меряем. Сколько нам нужно выгнуть. Не нужно никакого пресса, не нужно никуда его вести. Как мы его загнули, так мы его выгинаем. Снимаем кожух. Вот сюда вот подкладываем по размеру. Точнее, откручиваем сначала его, подкладываем и закручиваем. Тем самым, закручивая гайки, мы его выдавим на нужный нам размер, чтобы бублик соприкасался с маховиком.